И туда-назад. На. Глюк. Так, попробуем Час включить. Привет, Сережа. У меня какая-то такая вещь. На телефоне пишут, что трансляция уже идет 365 часов, 13 минут и 27 секунд. Ужас. Я не знаю, что случилось, что-то так. А я и только что начал. Кажется, дождь начинается. Люди ставьте лайки сверху. Три крапки справа. И лайкосики ставьте. И подписывайтесь, конечно же. Да, коровы дуже добрые. А что они будут злые? Это же не фильм ужасов. Где очень злые коровы нападают на людей. можно было бы у вас их купить, мы не продаем у нас уже 4 коровы, яда и все эфир для 365 часов 15 минут. Вы представляете? Это все время. Привет, Катя. Мама з тієї сторони стоїть, там дві корови пасе. А я тут дві дивлю, щоб в цей не побігли. Село. Коровий, вам привіт от Сергія! Уже побіг до своєї подружки. Люди, давайте доб'ємо 40к на каналі, підписуйтесь. В Київ їдете. Клас! А зачем вам той Київ, Катя? Че он дома не садится? Да, Серега, пасу коровы. О, Люди, добьем давайте 40к на канале. Подписывайтесь. Серёжа, это 40 лучший. Я не заметил в коммента что-то. Ясно. Видать, богатые, если просто так катаетесь. Ясно, Алексей. А что коровы выбирают? Белая не моя. Это Тузикова подружка. Просто бездомна собака, вона до біма часто це, до біма, до тузика часто прибігає гулятися, я з Біма до цих пор розпами. До тузика приходить гулятися часто. Да, Сережа, дай бог, чтобы было 400 к подписчиков. Обряд да вон ее там возьму. Это за хвоста его хапаем. Подписывайтесь на канал. 40ка давайте добьем. это, смотрите. Она ж намного мощнее его. Хорошо, Ник. другая собака не моя. Да пока нормуль. Корова воды захотела. Она и ест и воду пьет. Газар воду пьет конкретно. вот так много? Дощи идут, а у нас болото. Полиська звана цих болота. Того так и получается, что, смотрите, вот трава. Все в воде. Все, все вода. Но она рис сажат. У нас четыре коровы. Люди підписуйтесь. Цель 40 -ка. до травня вже 37 є. Чуть-чуть треба. Катя як завжди Олега зве. В гості до нього їде. А що таке лозіна? Спасибо, Анютка. Все, мы вышли уже чуть-чуть на сушу. его. Вот. Там вода, тут уже чуть по суше. Горбок. Спасибо, Анютка. Оце лялька. Яку, конкретно корову, яку ви наблюдаєте, це лялька. Ото то малишка. А отам. зараз постараюсь облизити. Чорний то тулпанчик. Ріжа то ромашка. А чорна вон там за ромашкою то смерека. Да, лялька. такая вот коровка. Спасибо. Не забывай подписываться, Анютка. Тут много такого контента. Люди, перезапущу трансляцию. Заходьте в новую.